Барон, у вас прекрасный замок. Владимир Семенович, наслаждайтесь красотой, ведь в России ничего подобного не строят. Невероятно, Храповицкий, вы меня удивили. Этот дворец похож на мой, но где парк и цветы? Лошадям цветы не нужны. Я вас не понимаю, что это значит? Это моя конюшня. Владимир Семенович Храповицкий – крупный русский лесопромышленник и предводитель дворянства Владимирской губернии. После смерти отца в 1884 году Храповицкий унаследовал имение Муромцево в Судогодском районе. Имение было в запущенном состоянии. Богатейшие леса Судогодской земли навели Храповицкого на мысль заняться лесопромышленной разработкой и продажей леса. В 1887 году в окрестностях села Ликино Владимиром Семеновичем был основан его первый лесопильный завод. Так Храповицкий начал свой путь в предпринимательство. К началу 20 века им был сформирован целый комплекс лесоперерабатывающих предприятий. Лес возили не только по Владимирской губернии, но и в Москву, Нижний Новгород и другие города страны. Для удобства была проложена ветка железной дороги около 40 километров. Ведомости о состоянии недвижимого имущества в лесном хозяйстве Храповицкого на 1 июля 1902 года леса и земли оценивались уже в 3 миллиона рублей. Особое внимание Храповицкий уделял лесовосстановлению. В 1892 году Храповицкий нанимает для лесовосстановительной деятельности известного лесничего Карла Францевича Тюрмера. На месте срубленного леса Тюрмер высаживал новый лес. В 1903 году Храповицкому было вручено свидетельство Министерства земледелия и государственных имуществ, в котором говорилось: землевладелец Владимирской губернии Владимир Семенович Храповицкий удостоен министерством премии за разведение леса в имении Муромцево. Благодаря его лесосохранительной политике сейчас на территории Судогодского района произрастают обширные лесные угодья, высаженные трудами лесничего Тюрмера. Леса Храповицкого теперь принадлежат Андреевскому лесничеству. Общая их площадь составляет 70 тысяч гектар. Почти половину из них – это искусственные леса, высаженные при Храповицком. В имении в Муромцево господский дом был деревянным. Когда лесные дачи начинают приносить ощутимый доход, Храповицкий нанимает известного московского подрядчика Веденеева для строительства нового каменного дома. Архитектором зданий был выбран Петр Бойцов. На месте ветхого деревянного дома на протяжении 20 лет формировался дворцово-парковый ансамбль. За это время заурядное помещичье гнездо преобразилось в роскошное имение, расположившееся на 40 гектарах. В едином стиле были выполнены 72 здания, предназначенные для жилья, отдыха и хозяйственных нужд. Средств на усадьбу Храповицкий не жалел. Главный дом возводился по последнему слову строительного искусства. Кирпич и лесоматериал поставлялись с собственных производств. Мебель и детали интерьера были заказаны у придворного фабриканта мебели и декоратора Шмидта. В имении было электрическое освещение, водопровод и канализация. В комнатах были телефоны, работал телеграф. Художник Томашки занимался росписью и декорированием стен и потолков. Столовое серебро от Фаберже, декор и элементы интерьера от поставщика высочайшего двора Ивана Эберта. Комнаты были украшены живописью, гобеленами, аквариумами, коллекциями оружия и прочими декоративными предметами. На территории было несколько регулярных парков с водными каскадами, фонтанами, многочисленными полянами, аллеями и прудами. В имении было 6 автомобилей. Помимо предпринимательской деятельности, Храповицкий с 1909 по 1917 год занимал пост Владимирского губернского предводителя дворянства, таким образом став последним человеком, занимавшим эту должность. После революции хозяин усадьбы, передав все имущество властям, эмигрировал из страны. На этом предпринимательский путь Владимира Семеновича оканчивается. Он закончил свой жизненный путь во Франции в доме для престарелых.
1918 году имение Храповицкого было национализировано и к концу века пришло в упадок. Но лес сохранился.